Перш ніж зарубитый пиццамок, я б, хотив наголосити ще на день, Перепрошу, перейду на русиску, так зручнейше, хотел бы э, сделать ударение еще на одной проблеме, которая, на наш взгляд, на взгляд наших коллег, является не, мере, не менее значимой в <клухи>, разрезе экологической безопасности. Ее точно так же можно рассматривать и в разрезе экономической». Проблема стандартна, она известна абсолютно всем, это браконьерство. Браконьерство в чистом виде. Браконьерство как отдельных жителей сел, городов, так и промышленное браконьерство отдельных предприятий. Под этой проблемой я и наша ассоциация подразумеваем не только... Формулировку мы хотим не только донести о том, что у нас в стране есть браконьеры, которые ловят рыбу, убивают животных безнаказанно, но и э, сделать небольшое ударение, некоторые акценты на этой проблеме. Э, ну, к примеру, э, совсем недавно мы провели переговоры с рядом общественных организаций, государственных учреждений, там, э, там с государственным учреждением рыбвод». Мы Я общался непосредственно с руководителем с э, банально простой целью. Я хотел понять, э, действительно ли так сложно урегулировать вопрос браконьерства, допустим, на водоемах. На что был ответ э, предельно смешон и до ужаса обиден, что... Такой организации, как Голов Рыбвод, насчитывается всего порядка 22-24 инспекторов на всю Украину. Скажите мне, пожалуйста, что может сделать один инспектор в Черном море? Сколько он сможет спасти осетровых? Или что может сделать один инспектор на Киевском водохранилище? А на самом деле мы можем ругать государство, говорить, кто, что оно ничего не делает, но если мы не будем ему помогать, от этого легче не станет нам жить в этой стране. Количество проблем, которые... Почему сейчас я затронул тему браконьерства? Сейчас нерест. Ловить рыбу нельзя. Проезжая домой на машине, в метро, на общественном транспорте, посмотрите на берега речек. Много вы увидите там людей, которые соблюдают эти правила. А потом Приведите элементарную математику. Одна выловленная рыба с икрой, сколько уничтожено потомство. И постарайтесь подумать еще о следующем, что ваши дети, они, вы уверены, что хотите, чтобы они изучали животных, рыб по букварю и красной книге? Каждый год В Україні популяція певного виду риб, животних знижується. Якщо мені не змінює пам'ять, в позапрошеного году в Україні було видано ліцензії на відстріл оленей близько 500-600 штук, в той час, коли тільки в одному з округів Канади їх було видано десятки тисяч. Хотя Потенциально, я повторюсь, Украина очень сильная страна, и у нее колоссальные экологические были возможности изначально. Проблема браконьерства, она очень широка, не только в индивидуальном порядке поймать бедного селянина, который кормит свою семью, поставив сетку в 20 метров. Это проблема государственного масштаба, когда промышленные предприятия вылавливают десятки и сотни тонн рыбы в нерестовый период, когда опять же застраиваются домами и коттеджами всем уже известно, нам конче заспока, да, вырубаются леса для того, чтобы построить там таунхаусы, чтобы сделать там коттеджные поселки. И опять же, в этом никто не думает, что вот та живность, вот эти зайчики, которых изображают наши дети, они уже там не живут и уже жить не будут, им негде жить. А подытожив данную нашу встречу, хотелось бы еще сделать ударение на следующем. В чем ее суть? За последний год прошло более 50, наверное, акций, различных мероприятий, которые устраивали довольно разные экологические сообщества, организации, общественные, отдельные экологи по всей территории Украины, по Киеву, но никто из нас не вспомнит каких-то глобальных, резонансных государство, власть, бизнес с этой властью не реагируют на индивидуальные проблемы, которые озвучивают те или иные экологические ассоциации, организации, граждане. Это еще раз показывает о том, что бороться с проблемой, как с экономической, так и с экологической, нужно сообща. И это еще раз показывает и доказывает то, что в действительности проблема экологии, она есть, она не менее важна, чем тот экономический кризис, который происходит у нас сейчас в стране, и что что-то сделать, что-то сдвинуть, удовлетворить собственную совесть мы можем только тогда, когда будет происходить объединение всех, кому не безразлична экологическая ситуация в стране. Нужно еще четко для себя понимать, мы хотим жить в Европе или мы хотим, чтобы Украина стала полноценным членом Евросоюза. Это два разных критерия, это два разных слова. Жить в Европе ⁇ это собрать свои вещи и переехать. А чтобы Украина стала членом Евросоюза, нужно выполнить ряд действий, которые от нас требует Европа. Так вот, соблюдение экологической безопасности, поднятие уровня, рост собственного самосознания в экологическом профиле. Это один из важных критериев, которых нам всем нужно еще достичь и научиться. Подытожив, хотел бы еще раз э, поблагодарить всех вас, что вы собрались, э, высказать отдельное спасибо своим коллегам и друзьям и призвать всех, кому не безразлична судьба Украины в экологическом плане, кто хочет жить в чистом государстве, присоединяться к нам. Наши контакты есть в интернете. Поэтому милости просим.